Смотрите сегодня в будильнике. В рубрике «Детский лепет» я, Денис Фурсов, обсужу со своими юными экспертами моду и все, что с ней связано. Например, как объяснить девушке, что ей не идет ее кофточка. Как должен одеваться парень? Штаны. Валентина Трофимова в рубрике «Вкусное фото» расскажет, как красиво сфотографировать суп. Вот так она сразу посветлела. Сохраняем. И, наконец, наша трижды мама Елена Михайлова расскажет об игре, которая развивает моторику ребенка. Кстати, интересно она будет как малышам, так и взрослым. Вытаскивать по одному брусочку, на ком башня разрушилась, тот и проиграл. Все это и многое другое смотрите сегодня в будильнике.